Владимир Чепурной начал пресс-конференцию с отчета о согласовании в областной государственной администрации проектов строительства и реконструкции в 2017 году, требующих финансирования из областного бюджета. Мы предоставили проектам 15 на сумму около 300 миллионов рублей. По результатам собеседования было согласовано 7 проектов с местной стоимостью 60 миллионов рублей. Все семь одобренных в Запорожской облгосадминистрации проектов касаются реконструкции сетей водоснабжения и водоотведения, а также берегоукрепительных сооружений. Впрочем, последнее слово в распределении средств областного бюджета остается за депутатами облсовета. На какие из бердянских объектов областной совет все-таки выделит деньги, станет понятно только в следующем году. Сообщил Владимир Чепурной и о ходе реконструкции дамбы на Слободке, дороги на косе и на стадионе Энергия, а также о продолжающихся переговорах с Национальным олимпийским комитетом Украины по стадиону Торпеда, реконструкцию которого город самостоятельно не потянет. Торпеда у нас стадион тоже стоит на первом месте, потому что вы понимаете, такое который находится в центре города, в таком состоянии сейчас, во время трибуны и так далее, нам нужно что-то обязательно с этим стадионом делать. Делали предварительный расчет разработки стадиона торпеда проектных работ, потому что хотели все-таки за счет бюджета как-то начать его восстанавливать. Одни проектные работы стоят больше 4 миллионов гривен. А стоимость подрядных работ порядка 300 миллионов на стадионе. Так что мы своими силами его однозначно не сможем вытянуть. Одной из самых больших проблем Бердянска является стоимость водоснабжения города. По словам городского головы, власти продолжают поиски вариантов снижения цены воды в городе и создания необходимого резерва. Одним из таких вариантов может стать расконсервация луначарских скважин. Уже говорил и я вот с городского канала уже несколько раз, давайте готовьте материалы для того, чтобы мы все-таки начали э, прочищать эти скважины затампонированные, которые не используются в Луначарске. Плюс еще 8 марта подсказал. Я думаю, что с весны мы эту работу начнем. От этого мы не должны уходить, потому что у нас должен быть всегда резерв, обязательно резерв воды ни на что не надеяться, ни на, ни на западный водовод, ни на берду нельзя надеяться. У нас должен быть резерв хороший. Еще одна важная городская проблема связана с землеустроительным документом под названием берегозащитная полоса. Отсутствие этого документа парализует регулирование земельных отношений в городе на протяжении уже трех лет. Нынешняя городская власть сделала все от нее зависящее, чтобы сдвинуть дело с мертвой точки. Но согласование проекта берегозащитной полосы Бердянска в Киеве в профильных министерствах существенно затянулась. Два месяца назад документы были отправлены в Министерство экологии на согласование. Да. Министерство экологии, рассмотрев в определенные сроки, в нужные сроки по законодательству документы, продлив себе там уже большой объем работ, они отправили на Запорожье своим ниже подчиненным на областной уровень, чтобы те согласовали якобы, да. как, так как ближе к городу Бердянску. Оно определенное время пролежало в Запорожье. Запорожье просмотрело этот проект, дало согласовательную часть, отправило обратно на Киев. Киев посмотрел и сказал, а у них там есть еще заповедная зона. Мы отправим еще на согласование в заповеднике. Отправили этот проект на согласование в заповеднике. Заповедники рассмотрели, согласовали, все их устроило, заповедная зона, все было выделено. Отправили обратно в Киев. Потом выставок подготовленный министра в Украине. Нет, подписать выставок некому. И вот лежит, пока не приедет министр и не подпишет выставок.